самосуд неожиданной зрелости. Это зрелище средней руки лишено общепризнанной прелести выйти на берег тихой реки, рефлектируя в ритму. Молчание, речь мою караулит давно. Баркудар, Крючков и компания. Разве это нам свыше дано? Есть обычай у русской поэзии с отвращением бить зеркала или прятать кухонное лезвие в ящик письменного стола. Дядя в шляпе, испачканный голубем, отразился в трофейном трюмо. Не мори меня творческим голодом, так оно получилось само. Было вроде кораблика, ялика, воробья на пустом гамаке. Это облако? Нет, это яблоко. Это азбука в женской руке. Это азбучные нежности навыки. Скрип уключен по дачным прудам. Ближе в ссадину бросится на руки. Я тебя никому не отдам. Стало барщиной, ревностью, мукою. Расплескался по капле мотив. Сухомятку мычу и мяукую пятернями башку обхватив. Для чего мне досталось в наследие чья-то маска с двусмысленным ртом? Одноактовой жизни трагедия, диалог резонера с шутом. Для чего моя музыка зыбкая? Объясни мне, когда я умру. Пересидела с недоброй улыбкою на одном бесконечном перу и морочила сонного отрока скатерть праздничную теребя. Это яблоко нет, это облако, и пощады не жду от тебя.